Первое прикосновение к забытой мелодии. Когда Ян впервые увидел старинный нотный лист на местном блошином рынке, его сердце сразу забилось быстрее. Испещренный загадочными символами и странными узорами, он выглядел как нечто из другой эпохи. Бумага была хрупкой, пожелтевшей временем, будто пересказала собственные истории о многих поколениях, которые держали ее в руках. Ян медленно пробежал пальцами по нотам, попытался прочитать мелодию, но вскоре понял, что это не просто музыка. Что-то в этих нотах манило его, как будто они скрывали нечто большее, тайну, ждущую открытия. Ян был не просто музыкантом, он был тем, кого влекло к истории, и это побудило его заняться детальным изучением находки. Он пригласил в свою студию экспертов, специализирующихся на древней музыке, в надежде вместе разгадать эту загадку. Однако даже они не могли с уверенностью сказать, откуда происходила эта партитура. Все же одно было ясно. На листе были изображены ноты для инструментов, которые уже не использовались сотни лет. Первые звуки, которые Ян извлек из этих нот, были неуловимые и мрачные, будто доносились из глубин времени. Но именно это и было началом его странствия вглубь веков. Каждый аккорд, каждая наигранная нота открывали ему новый мир. Было в этих мелодиях что-то первобытное, что-то, что волновало его до глубины души. Это был лишь первый шаг на пути к разгадке тайн, скрытых звуками, которые начали оживать в его руках. И хотя это прикосновение к древним нотам было кратким, оно вызвало у Яна неутолимое любопытство, желание копнуть глубже, чтобы понять, какие именно истории были зашифрованы в этих мелодиях. Что же скрывалось между этими строками? Какое послание оставили нам те, кто записывал эти ноты так давным-давно? Впереди Яна ждало открытие, которое могло изменить его понимание истории и музыки. Символы времени, скрытые шифры и их значения. Ян вскоре понял, что загадочные символы на нотном листе не просто украшения. Они представляли собой зашифрованный код, который требовал внимательного изучения. Одним вечером, глубоко погрузившись в исследование, он заметил интересный паттерн. Символы повторялись в определенном порядке, создавая ощущение ритма, незамеченного ранее. Это было нечто вроде музыкальной головоломки, спрятанной в нотах, и Ян был решительно настроен ее разгадать. Методы дешифровки, которые он применил, включали перекладывание символов на современные музыкальные термины и использование анализа частот. Он работал почти без сна, заполняя комнату листами с записями и чертежами. Вскоре стало ясно, что некоторые из этих знаков указывали на время или темп игры, а другие — на конкретные ноты, скрытые под основным музыкальным текстом. С каждым днем Ян все больше убеждался, что стоит на пороге великого открытия. С помощью опыта и интуиции Яна таинственные символы постепенно начали обретать смысл. Оказалось, что они указывали на древние музыкальные приемы, которые сегодня почти забыты. Эти коды были ключом к звучанию, давно утерянному в современности. Ян чувствовал, что подбирается ближе к разгадке, которая могла бы не только вернуть звуки прошлого, но и открыть новые грани истории музыки. Углубляясь в этот мир символов, Ян обнаружил, что некоторые из них, возможно, были метками для особых музыкальных моментов. Коды, которые могли бы трансформировать звучание, придавая мелодии особую ауру. Этот процесс открывал перед ним новые горизонты и вдохновлял на дальнейшие исследования. Вскоре он понял, что находился на грани разгадки, которая могла изменить не только его понимание древней партитуры, но и раскрыть секреты, скрытые веками. Возрождение звуков. Оживление истории через музыку. Когда Ян начал воссоздавать мелодию с древнего нотного листа, его студия наполнилась эхом давно забытых звуков. Пальцы скользили по инструментам так, как если бы они сами вспоминали эти давние мелодии. Каждый аккорд отзывался словно из глубины веков, возвращая к жизни атмосферу тех времен. Интересно, что даже современные инструменты под руками Яна раскрывались по-новому, как будто они тоже подключались к этому загадочному потоку прошлого. С каждым днем мелодии становились все более насыщенными и сложными. Ян ощущал, как музыка начинает говорить с ним, будто раскрывая давно потерянные истории. Он подмечал, как некоторые ноты, казалось, создавали не просто ритм, но и образ, который словно оживал перед ним. Эти звуки, когда-то утерянные, пробуждали воспоминания о забытых местах и событиях. В моменты тишины между аккордами Ян почти слышал голоса тем, кто эти мелодии когда-то создавал и, возможно, исполнял. Интуитивно чувствуя, что музыка — это не только звуки, но и связующие нити времен, Ян продолжал исследовать каждую деталь. Он знал, что в этих мелодиях скрыта не просто музыка, но и секреты, которые они несут. Музыка становилась ключом, открывающим портал в прошлое, показывая, как искусство может соединять сегодняшнее поколение с давно ушедшими. И, играя последние ноты, Ян понимал, что это всего лишь начало еще более глубокого и захватывающего исследования музыкальных и исторических глубин. Погружение в прошлое. Как мелодия поведала забытые секреты.
Погружаясь все глубже в звуки древних мелодий, Ян стал ощущать, как музыка ведет его по невидимой тропе, открывая двери в давно ушедшие времена. Каждая нота, каждый аккорд, которые казались случайными, теперь складывались в целостную музыкальную историю. Он заметил, что при определенных сочетаниях звуков в комнате начинала меняться атмосфера, стены казались растворяющимися, пропуская в другой мир. Ян понимал, что звук способен воздействовать на сознание и пробуждать образы из прошлого, которые до сих пор хранились лишь в тени забвения. В какой-то момент, погруженный в игру, Ян почувствовал, как вокруг него оживает сцена. Она словно обретала форму из древних воспоминаний: лица, фигуры, своды замков или старинные деревни. Звуки, выходящие из-под его пальцев, напоминали ему картины, которые он сам никогда не видел, но которые несли в себе аромат того времени. Ян почти физически ощутил свое присутствие в другом месте, в другой эпохе. Это было как возвращение домой, только в дом, который он никогда не видел. Один из самых ярких моментов случился, когда Ян услышал, как из-за мелодии начали проявляться фрагменты разговоров на языке, давно исчезнувшем. Эти фрагменты были словно зашифрованные послания, которые музыка возвращала к жизни. Ян не мог понять слова, но чувствовал их значение. Это были голоса людей, которые жили и любили, создавали и разрушали. Эти звуки, ожившие после стольких столетий, раскрывали не только тайны музыки, но и историю человечества, спрятанную между строками нот. Таким образом, через призму звуков Ян начал осознавать, что является связующим звеном между поколениями. Музыка стала не просто мостом к прошлому, но и ключом к пониманию того, как тонкие нити времени соединяют нас с теми, кто жил до нас. И хотя его путешествие только началось, Ян знал, что каждая мелодия, которую он восстановит, станет новой страницей в этой удивительной книге времени. Древний инструмент и их магия. Продолжая свое исследование, Ян понял, что инструмент, который он выбрал для воссоздания музыки, играет ключевую роль в этом процессе. Старинный виола да гамба, который он обнаружил в антикварной лавке, казался идеальным проводником для древних мелодий. Этот инструмент, когда-то популярный в Европе, известен своим глубоким и насыщенным звучанием, напоминающим одновременно и скрипку, и виолончель. Его тело, покрытое трещинами, казалось, хранило в себе истории веков, готовое вновь зазвучать в умелых руках Яна. Когда Ян впервые провел смычком по струнам, комната наполнилась вибрациями, которые не только оживили забытые мелодии, но и вызвали необычные ощущения. Эти звуки как будто пробуждали все вокруг, создавая ощущение движения сквозь время. Каждый раз, когда он играл, казалось, что стены комнаты начинают дышать, поддаваясь магии древних инструментов. С каждым поворотом смычка, каждый раз, когда его пальцы касались струн, в воздухе появлялись образы, хранившие в себе отблески давно минувших дней. Ян не остановился только на этой виоле. Он начал собирать и другие инструменты, такие как люта и шалми, которые придавали мелодиям еще больше глубины и разнообразия. С каждым новым инструментом, который он вводил в свою коллекцию, старые звуки обретали новый облик. Ян осознал, что их комбинирование может создавать уникальные звуковые палитры, на которые не способны современные инструменты. Вскоре он увидел, как мелодии стали оживать в полной красе, раскрывая многослойные истории прошлого. Эти древние инструменты превращались в настоящие машины времени, возвращая слушателей к эпохам, давно забытым. Каждый звук и каждая нота служили напоминанием о людях и событиях, которые веками хранились в забвении. Для Яна это было нечто большее, чем просто музыка. Это было путешествие вглубь истории, где каждое звучание открывало новые горизонты и тайн прошлого. Исторические эры, запечатленные в звуках. Когда Ян продолжал вникать в музыкальные коды, спрятанные в старинном нотном листе, он начал замечать нечто удивительное. Каждое сочетание нот и символов становилось дверью в другую эпоху. Как будто музыка сама по себе являлась не просто коллекцией звуков, но и жизнеописанием различных исторических периодов. Ян вдруг осознал, что эти мелодии отражают бурление Елизаветинского двора, страсть итальянского возрождения и спокойствие швейцарских альпийских деревушек. Эти звуки не только погружали его в атмосферу прошлого, но и открывали ему внутренний мир этих эпох. Ян наблюдал, как звуки прошлого накладываются друг на друга, создавая невероятное музыкальное путешествие. Например, он заметил, что определенный ритм и структура мелодий отражают как взлеты и падения королевства Англии, так и романтические настроения Франции в XVI веке. Под его пальцами оживали образы великих балов, где дамы в сложных платьях кружились в танце, и эпоха мушкетеров с их дуэлями и кодексом чести. Лишь при помощи музыкальных тонов возможно было ощутить атмосферу и силы, формировавшие тогдашний мир. Именно в этой звуковой палитре Ян уловил дыхание различных культур. Сочетая звуки, он словно становился свидетелем исторических встреч, когда восточная музыка с ее тонкими, почти меланхоличными мелодиями соприкасалась с западными маршами и гимнами.
Это смешение культур и эпох было уникально и неподвластно времени, представляя собой живую историю, изложенную в музыкальной форме. Таким образом, это звуковое путешествие не только свело воедино культурные различия, но и привело Яна к пониманию, насколько музыка может быть мощным оружием в восстановлении истории. Она позволяет слушателю увидеть, услышать и почувствовать прошлое. Эти мелодии оживились спустя века, открывая новые аспекты нашего наследия и влияя на наше понимание того, как музыка и история тесно переплетаются друг с другом. Мелодия, изменившая взгляд на историю, Ян почувствовал, что вот-вот натолкнется на что-то значительное, когда звуки из древнего нотного листа начали складываться в необычную мелодию. Эта мелодия, казалось, оживляла то, что веками оставалось в тени. Впервые услышав ее в полном объеме, Ян осознал, что она несет в себе что-то большее, чем просто звуки, она меняла его восприятие истории. Каждая нота, каждый гармоничный аккорд раскрывали часть прошлого, которую даже исторические хроники не могли передать с такой точностью. Когда Ян играл мелодию, он почувствовал, что это не просто музыка, а своеобразный ключ, открывающий дверь в иное измерение времени. С помощью этих звуков он словно сам становился частью той эпохи, соприкасаясь с переживаниями людей, живших много столетий назад. Древние мелодии, играя свою роль в определенные исторические моменты, теперь открывались для Яна как свидетельство событий, которые изменили ход мировой истории. Эта мелодия, по-видимому, была создана в пору великих перемен, когда культурные и политические ценности сталкивались и переплетались. Она, как музыкальный путеводитель, рассказала Яну о той эпохе больше, чем это смог бы сделать любой учебник истории. С каждым звуком, с каждым аккордом Ян чувствовал, как эти забытые истории вновь оживают. Понимая значимость своего открытия, Ян продолжал исследовать мелодию, записывая ее и анализируя каждый нюанс. Он понял, что музыка может быть не просто искусством, а мощным инструментом для воссоздания истории и культуры. То, что казалось утерянным навсегда, теперь через звуки оживало, даруя новое понимание прошлого. Ян был полон решимости поделиться своими открытиями, зная, что они способны изменить наши взгляды на историю и способности звуков влиять на восприятие времени. Звуки, ожившие века спустя, что они открыли о нашем прошлом? Когда древние звуки разносились по комнате, Ян чувствовал, как они окутывают его, словно призывая из глубин времени. Эти мелодии, ожившие спустя столетия, оказались ключами к огромному массиву исторических открытий. Они рассказывали о древних обрядах, где каждое музыкальное произведение служило важным элементом. Особенно интересно было, как определенные комбинации нот создавали атмосферу торжественности в ритуалах посвящения или, наоборот, печали в траурных церемониях. Эти музыкальные кусочки, переданные из поколения в поколение, содержали в себе важные культурные значения, которые Ян мог теперь понять и интерпретировать. Играя мелодии, Ян обнаружил, как они не только подсказывают, но и документируют исторические события. Музыка становилась своеобразной летописью, в которую старинные композиторы вкладывали послания для потомков. Например, в одной из мелодий Ян уловил отголоски Великой битвы, когда громкие, мощные аккорды перемежались с тихими нотами, символизируя страх и надежду солдат. Эти звуки помогли Яну глубже понять, какие эмоции вызывала та эпоха, как переживали ее люди. Но что действительно поразило Яна? Это открытие, что музыка могла быть связующим звеном между культурами, разными народами и даже поколениями. Она служила универсальным языком, который передавал не только звуки, но и чувства, ценности и исторические контексты. Ян понял, что музыка, ожившая спустя века, способна была открыть такие грани истории, которые не были доступны другим средствам. И хотя многое еще оставалось непонятым, Ян осознавал, что впереди его ждут новые музыкальные открытия, которые могли еще больше изменить его представление о мире.